друзья, пришла мне посылочка с Meizu MX4. Сейчас мы его вскроем, посмотрим, что там внутри, что там вообще есть или нету. О. Пакетик. Чек. Фирменный пакет Meizu. Блин. Ценная вещь. Ну ладно. И вот сама коробочка. Запечатанная. Красота. Мне кажется, их раньше как-то по-другому запечатывали. Вот какая-то ленточка здесь была. Может, я ошибаюсь, конечно. Сейчас мы посмотрим содержимое коробки. Зарядничек. Не вижу насколько. Книженция с самим телефоном. Такая рассказывается, как чего красиво в этом телефоне работает. Такая очень приятный пластик, ой, не пластик, а картон такой, плотненький довольно-таки, в виде книжечки сделал. Ну, здесь, естественно, фиг с маслом, не кладут они наушники, ну и, соответственно, USB, микро-USB. Вот и весь комплект, и все. Телефон выглядит вот так, еще раз покажу, сейчас я его оттуда выковырю. Какая-то макулатурка еще есть. Условия гарантийного обслуживания по-русски. Смотрите, красота какая. Гарантийник на русском и на китайском. Вот так вот. Официально все, круто. Ну, здесь непонятно, что это. Какие зоны, какие батареи, какие антенны где находятся, Wi-Fi, GPS и так далее. Телефон выглядит вот так. Для сравнения, iPhone 6 обычный, не плюс, просто iPhone. Вот так вот он выглядит. Габариты. Ну, побольше, да, Meizu. Вот так. Ну, и экран побольше, понятно, да, что здесь 4,7, да, насколько я помню. А здесь 5,3, да. Разница, конечно. Вот. И вся распаковочка. Всем большое спасибо. До новых встреч.